В Америке было много моментов, которые мы тут мало обсуждали. Допустим, желание Калифорнии выйти из состава Соединенных Штатов, если помните. То есть очень большая внутри, США проблема, которая, вот я была на одном форуме политконсультантов в США, там это вот прям очень широко обсуждалось, а у нас нет. Кибербезопасность, глобальная тема, особенно влияние России в Америке на кибербезопасность, огромная тема, которая мало обсуждается. Насколько вообще Россия обсуждается в Америке? Вы сразу по ходу обсуждается, да. То есть она воспринимается как главный враг? Сейчас в меньшей мере, но снова же то, что... смотрите, снова же негативный пример и позитивный. Если скандинавским странам долго рассказывали о том, что welfare state – это хорошо, и ты должен отдавать 60% налогов, порядка, и социализм – это хорошо, люди верят в социализм. Если, к сожалению, 100 лет в Германии рассказывали одни стереотипы, они укоренились в сознании. Если в США рассказывали в период Холодной войны, что Россия – это враг, сейчас во многом этот враг переориентируется, что Китай наш враг, и экономический, и политический, и мафия, и коррупция, и клептократия, то есть это делается на разных уровнях. Посмотрите от кинематографа, что представитель Китая обычно негативный персонаж, до отчетов think-танков, как Atlantic Council, там тоже всегда речь идет о том, что Китай это клептократия, и это плохо. Поэтому есть переориентир, но всегда Путин как образ авторитарного диктатора, который финансирует войну в Сирии, который финансирует войну в Украине, в Грузии, замороженные конфликты. То есть этот образ присутствует, и он, безусловно, обсуждается. Но что важно нам понимать? Нам важно понимать, что нам от этого не легче. Украину воспринимают очень плохо. С украинцами не хотят вести дела. Я думаю, что вы это знаете, лучше это даже, связано чем со я. скандалами, которые были с осторожностью, и с несистемной работой. Посмотрите, большинство украинских делегаций, кем бы они там ни были, общественными организациями, партиями, они не работают системно. Они приехали, сфотографировались в Вашингтон, хорошо, не продолжая абсолютно никак коммуникацию. В принципе, в Евросоюзе отчасти также. И поэтому здесь возникает тоже сравнение нас с Мозамбиком, сравнение нас с очень нелестными эпитетами, которые публично, безусловно, никто не озвучивает. Но люди, которые, допустим, лоббисты, им все равно, то есть они объективно оценивают, имеет им смысл работать с украинцами или не имеет. Да, если они делают себе маржинальность в 5 раз выше, чем обычно, окей, хорошо. То есть, если кто-то из Украины заплатит, допустим, да. И обычно тоже прайсы ставятся намного выше, чем рынок. А второе, у меня есть одна коллега, Дина, она работала в US Treasury, сейчас один из лучших лоббистов в Соединенных Штатах. Интересно, что у нее прапрадедушка, он с Украины, с Хмельницкой области. Как потом через несколько лет знакомства оказалось. Но вот такой системный человек перед тем, как с кем-то из украинцев просто начать диалог, отдельно заказывает отчет о реальной репутации, бизнесе человека, чтобы не попасть в какую-то возможную ситуацию или скандал с украинцами. Это только один, безусловно, пример, но я думаю, что он нарицательный, и он должен стимулировать в том числе и нас работать более системно, если мы чего-то хотим. То есть Катя, извините, превью. Это сработало так, эта история с скандалами с Хиллари тогда, избирателями, сейчас Байденом, это все вокруг этих скандалов, да? Конечно, но мы же тут в плохом векторе. У нас же тут постоянно обвиняют или в том, что мы поддерживаем какую-то сторону, что нельзя, в принципе, по всем дипломатическим канонам, или в том, что мы клептократы, потому что мы кому-то подыгрываем, и тут делаем шахер-махер с нашей правовой системой. Но тут же теряется, в принципе, суть того, что мы, не знаю, с американцами хотим сланцевый газ бурить, или что мы здесь хотим, чтобы, в конце концов, столы здесь в Украине собирались, Это все теряется. Посмотрите даже на визиты президента, о чем они были. Они были о Байдене и Трампе, они не были про Украину. И второе, это, как по мне, все-таки бессистемность 80% приезжих, которые что-то там хотят.
Они же не говорят, что мы хотим просто посмотреть Капитолий. Ну, как бы, и посмотреть, как у вас это работает. Они же обычно приезжают, любая делегация, и говорят, мы хотим сделать комплексно программу наших аграриев с вашими. Но это дальше встречи никогда не идет. Ну, это может быть там агрария, оборонка, что угодно. Потому что нет способности заполнить даже документы. Ну, у меня есть, вот, допустим, мой опыт с тем, что есть хороший контакт в международной финансовой корпорации. Люди говорят, что мы понимаем, что в Украине сложно, и готовы, возможно, кто-то из наших тоже здесь, тех, кто смотрят, да, у них есть проекты, но мы готовы рассмотреть проекты, которые будут иметь долю социального предпринимательства, да, то есть они дают как бы очень дешевые кредиты на бизнес, который будет нести социальную роль. Ну, допустим, в Херсоне там, на ХБК швеи потеряли работу, но они сейчас в том возрасте, что могут работать, и поэтому нужно открыть как бы, там, пошив одежды для военных и занять этих швей, ну, как пример. Или производить новые виды вагонов для людей с инвалидностью. Ну, допустим. То есть проекты могут быть разные? Разные, но социального направления и поданы в определенной форме. Но до этого момента, я об этом везде рассказываю, не нашлось ни одного субъекта, как бы человека или организации, которые правильно заполнили бы для них документы. Ну, вот так. Как бы чисто вот из моего даже опыта. Ну, а они продолжают также вот сейчас эту программу? Или они продолжают, да. Я вот общалась недели 2 назад, то есть они говорят, если у вас проекты, пожалуйста, высылайте, но никто ничего не высылает. А какой там объем, может быть, кто-то нас смотрит, к вам обратятся, просто какой... речь не идет о миллиардах, но если, допустим, примеры, они спонсировали полностью переоборудование на Западной Украине транспорта под мамочек и людей с инклюзией, были подрядчики, которые это делали. То же самое, по-моему, определенный вид предпринимательства, вот как раз связанного с экспортом фруктов или овощей. Вот, то есть они такие проекты спонсируют, это может быть, в принципе, все что угодно. И они еще дают деньги муниципалитетам, кстати. То есть если какое-то коммунальное предприятие... То есть не обязательно, не только муниципалитетам, но не и только, муниципалитетам в том числе. Но если там отдельно Иван хочет делать что-то полезное и такое социальное предпринимательство, они на это дают деньги. Это есть на сайте. IFC, они с Мировым банком сотрудничают, Международная финансовая корпорация. Но это я о том, что, кстати, на уровне страны у нас же такая же ситуация. Деньги Мирового банка, они не освоены, потому что, во-первых, на них нельзя украсть. Там четкий аудит. Во-вторых, даже проекты оформить не могут часто. Вот в этом и проблема.